Привет, друзья! С вами снова Кирилл Куницкий. И в этом видеоподкасте я хочу рассказать вам о ключевых ошибках, которые совершают собственники и управленцы бизнеса в сфере финансов. Компании существуют разного масштаба. Есть маленькие компании, есть крупные компании. Соответственно, каждая из ошибок она более характерна для компании того или иного масштаба. Но я рассмотрю весь спектр для того, чтобы вы смогли понять, где же вы допускаете ошибки и что необходимо предпринять, чтобы этих ошибок избежать. Все перечисленные ошибки я сам лично прошел на собственном опыте, поэтому знаю не понаслышке о том, каким последствиям приводит решение этих ошибок и сколько энергии съедается на решение их последствий. Итак, первая ошибка которую совершают собственники и управленцы в сфере э, управления финансами в своей в своем бизнесе. это смешивание личных финансов и финансов бизнеса. То есть когда вы пускаете денежный поток вашего бизнеса через свой собственный карман, в чем суть этой ошибки, в чем ее последствия? Подобная ошибка приводит к возникновению у вас периодически ложного ощущения богатства, Когда вы чувствуете, что денег стало внезапно много их стало хватать и э, тут же возникают какие-то материальные соблазны возможно это отпуск возможно какое-то приобретение крупное э, и вы себе позволяете это приобретение совершить потому что в принципе денег хватает нормально еще остается и со временем проходит неделя вторая третья и приходит время платить по счетам и вы обнаруживаете что денег не хватает а тут надо заплатить зарплату, аренду, э, какие коммунальные услуги. И этот это является проблемой, которая съедает у вас тучу энергии. Поэтому первая ошибка смеш, смешение личных финансов финансов бизнеса. Деньги надо разделять, да? деньги надо разделять как личные, так и корпоративные финансы. Вторая ошибка это э, отсутствие финансового учета в бизнесе. То есть если у вас в бизнесе просто не ведется финансовый учет, то рано или поздно вы влетите в проблему. Потому что это подобно езде ночью по полю на автомобиле с выключенными фарами. Рано или поздно вы найдете тот столб или ту канаву, в которую вы влетите. Вот. Этой канавой в бизнесе будет, например, тот факт, что вы очень сильно раздули свои расходы. Или же, что у вас упала маржинальность, вы этого не заметили. Либо еще целый ряд потенциальных проблем, которые могут вывести. Третье. Распространенная ошибка ⁇ это отсутствие финансового планирования. Когда вы уже наладили даже финансовый учет в своем бизнесе, но вы не заглядываете за горизонт, вы не планируете в первую очередь денежные потоки и во вторую очередь доходную составляющую вашего бизнеса. Очень важно наладить эффективное планирование в вашем бизнесе. Чем раньше вы это сделаете, тем раньше вы сможете включать дальний свет и смотреть, а что же за поворотом. И смотреть, заранее принимать соответствующие меры. Следующая ошибка – это раздутие расходов, преждевременное раздутие расходов в бизнесе. Когда в какой-то момент времени у вас э, появились доходы, появилось, появились избыточные денежные средства, и вы начинаете тратить деньги на, не, э, на, на, статьи, которые не являются, никак не влияют на э, успех вашего бизнеса. Например, снимаете излишне дорогой офис с излишне дороги, большим количеством кабинетов, какой-то переговоркой, которой вы пользуетесь два раза в месяц, нанимаете каких-то секретарей, возможно, что-то еще. То есть это все Точно также начинает притапливать ваш бизнес. Следующая проблема и ошибка, которую вы можете допустить, и ее очень часто совершают собственники малого и среднего бизнеса, это необдумывание, необдуманное обвешивание бизнеса кредитами, создание чрезмерной, избыточной кредитной нагрузки на бизнес. Особенно это опасно в тех случаях, когда у ваш бизнес еще молодой, у вас еще нету большой статистики работы в нем. Вы стартанули. Пошло, все пошло не совсем так, как вы хотели, но бизнес очень нравится. Вы в него фактически влюбились, у вас такой романтический период. И вы, чтобы спасти и удержать его на плаву, начинаете накачивать, брать кредиты для того, чтобы поддержать этот бизнес. Очень опасно, потому что... Подобное накачивание может стоить очень дорого. И очень дорого я имею в виду годы, последующие годы, которые вы будете возвращать те кредиты, которые вы набрали, после того, как ваш бизнес лопнет. Иногда следует воспользоваться хорошим правилом, если лошадь сдохла, хватит на ней скакать, надо с нее слезть и, возможно, пойти поискать другую лошадь. Это... Некоторые ключевые принципы, которые э, необходимо соблюдать э, в сфере, в области управления финансами в вашем бизнесе. Некоторые ключевые ошибки, которых надо избежать. Э, естественно, что принципов намного больше, но уже если вы примените только эти принципы, то ваш... Э, бизнес и ваше финансовое управление в вашем, в вашем бизнесе пойдет намного, на более, перейдет на более качественный уровень в ближайшее время у нас состоится семинар по управленческому финансовому учету это будет один день на котором мы глубоко разберем с вами управления финансами. Целый день мы будем посвятим только этой теме. Разберем ключевые финансовые отчеты, PNDL, кэшло, баланс. Вы найдете ссылку на данное мероприятие под этим видео, сможете записаться и поучаствовать. Тогда мы с вами лично обсудим эту тему. Но в любом случае оставайтесь с нами на связи, не забывайте подписываться на наш канал на YouTube. И я буду продолжать делиться с вами полезной информацией о систематизации и развитии вашего бизнеса. С вами был Кирилл Куницкий. Увидимся. Пока.